Вы когда-нибудь слышали о рыбе, которая питается крокодилами на завтрак? Нет? А как насчет маленькой рыбешки, от укуса которой смерть наступает в течение нескольких минут? Тоже нет? Тогда это видео точно для вас. Сегодня я расскажу вам о самых смертоносных морских обитателях. Приятного просмотра! Для начала расскажу вам о существе, которое поедает крокодилов с такой легкостью, что это кажется фантастикой. Оно до сих пор обитает в африканских водах, и местные называют его мбенгой. Поймать этого хищника – настоящая вершина мастерства рыбалки. Каждый день десятки рыболовов пытаются его изловить, но удача улыбается только самым сильным и опытным. Почему его так редко удается поймать? Все дело в размерах. 15-килограммовая рыба с невероятной силой вырывается и может в любой момент перегрызть леску. А вооружена она 32 острыми зубами. Длина каждого не меньше 3 сантиметров. Иногда попадаются аномально огромные экземпляры, от одного вида которых пробегает мороз по коже. Но чаще всего встречаются типичные представители, которые проглатывают свою добычу целиком, а если она не помещается в пасть, аккуратно разрывают ее на куски. Интересно, что тигровая рыба может нападать и на птиц. В одном из исследований, проводившемся в течение 15 дней, несколько этих зубастых хищников съели около 300 ласточек. С такой жаждой убийства неудивительно, что даже крокодилы становятся их жертвами. Причем эта рыба способна выживать практически в любых условиях. Let's go. Недостаток кислорода в воде ее не останавливает. Она просто дышит воздухом с поверхности, а пересохшие реки не проблема. Тигровая рыба может ползать по суше и зарываться в укрытие. Теперь давайте поговорим о самой ядовитой рыбе в мире, которую человек недавно выловил на видео. Внешне она выглядит довольно мирной, но внешность бывает обманчива. Oh, hi, Mark. Ее смертоносный яд пробивает любую защиту и в считанные секунды парализует жертву. Это рыба, бородавчатка или рыба-камень. Ее тело усеяно острыми шипами, а в длину рыба достигает до 40 сантиметров и весит около 2 килограммов. Живет эта опасная рыба на дне, предпочитая укромные места среди рифов, водорослей и скал. Свое имя она получила благодаря наростам, похожим на бородавки, в которых скрыты ядовитые железы. При контакте с кожей они вызывают сильную боль, отек и в некоторых случаях паралич. Укус бородавчатки не просто болезненный, он может потребовать немедленной госпитализации. Несмотря на свою опасность, эта рыба является объектом промысла. Ее шипы используют для изготовления сувениров, а сама она входит в рацион акул и мурин. Но мне, честно говоря, сложно представить, кто решится нападать на такое существо. Альтернативное название рыба-камень она получила благодаря способности мимикрировать. Ее практически невозможно заметить среди пестрых рифов. Она просто затаивается, поджидая добычу – креветку, рыбку или кальмара. Все решается мгновением. Один стремительный бросок, и жертва исчезает в ее ненасытной пасти. Если же враг не сумел убежать, он получит удар шипами и мгновенно почувствует невыносимую боль. It's payback time. Кстати, если кто-то случайно наступит на бородавчатку, нужно срочно нагреть место поражения и наложить жгут. Это поможет уменьшить действие яда и выиграть время до приезда в больницу. Медуза ируканджи – это крошечное, но одновременно с этим и очень опасное морское существо, обитающее в водах Тихого и Индийского океанов. Come on now, dog. Ее название происходит от племени ируканджи, проживающего на побережьях Австралии и Новой Гвинеи. На первый взгляд, она может показаться безобидной из-за своих маленьких размеров, ее колокол достигает максимум 25 мм, а щупальца растягиваются до 1 метра. Однако опасность этой медузы вовсе не в ее внешности, а в смертельно опасном яде. Токсин, который она выпускает при укусе, может вызвать симптомы, известные как синдром ируканджи. Это сочетание невыносимых болей, паралича мышц, судорог, тошноты и даже возможной остановки сердца.
В отличие от укусов других медуз, яд ируканджи действует постепенно. В первые минуты можно ощутить легкое жжение и небольшую опухоль на коже. Но примерно через 30 минут начинают проявляться настоящие последствия. Интенсивная боль, головокружение, проблемы с дыханием и нарушение сознания. Что делает эту медузу еще более опасной, так это ее миниатюрный размер, из-за которого ее практически невозможно заметить в воде. Она практически прозрачная и поэтому остается невидимой для пловцов до того момента, когда становится уже слишком поздно. Ируканджи питается фитопланктоном и зоопланктоном, но ее случайные атаки на людей – явление, увы, нередкое. Для защиты от ее жал важно соблюдать предельную осторожность и избегать плавания в районах, где она обитает. Несмотря на крохотные размеры, это существо способно перевернуть всю жизнь за считанные секунды. Грифовая черепаха – это настоящая живая реликвия, один из самых опасных и впечатляющих представителей своего рода. What? Этот гигант может достигать до 1,5 метров в длину и весить свыше 60 килограмм. Впечатляющий размер делает ее одной из самых крупных пресноводных черепах в мире. Однако ее внешний вид – не единственное, что вызывает трепет. Огромная голова с мощным клювом и устрашающий панцирь, который напоминает доспехи рыцаря, делают ее настоящим подводным охотником. Грифовая черепаха обладает таким мощным укусом, что может с легкостью раскусить целый ананас пополам, а ее хватка настолько сильна, что даже крокодилы предпочитают держаться от нее подальше. Эти черепахи не лезут на рожон, они заметно поджидают свою жертву. Большую часть времени они проводят, зарывшись в ил на дне водоема, неподвижно ожидая, когда мимо проплывет добыча. Их клюв с легкостью может разорвать рыбу или птицу, которая решит подойти слишком близко. Грифовая черепаха не нуждается в частом дыхании благодаря уникальной анатомической особенности. Она может усваивать кислород через специальный карман в своей клоаке, что позволяет ей сидеть в засаде часами. Несмотря на свою грозную репутацию, грифовая черепаха страдает от эволюционных потерь. Она не способна втягивать голову в панцирь, как это делают многие ее сородичи, а также очень медленно двигается. Это делает ее более уязвимой на суше, но в воде она остается практически непобедимым хищником. Даже без этих привычных защитных механизмов ее сила и агрессивность делают ее одной из самых опасных черепах, которых осмелятся потревожить только самые отважные. Ну а теперь представьте себе одно из самых мрачных созданий океана – идиаканта, которого часто называют черной рыбой-драконом. Этот обитатель глубин прячется в бездонной тьме Атлантического, Тихого и Индийского океанов, на глубинах от 500 до 2000 метров, где никогда не проникает солнечный свет. И хотя его длина не превышает полуметра, вид этого существа внушает ужас. Его тело покрыто толстой черной чешуей, глаза сверкают в темноте, словно они способны уничтожить любого, кто осмелится бросить вызов этому древнему созданию. Но самое пугающее – это его пасть, полная острых, изогнутых зубов, готовых схватить и разорвать свою добычу. Удивительно, как этот хищник, несмотря на свои скромные размеры, напоминает нечто зловещее, будто сошедшее со страниц древних мифов. Однако удивительный факт заключается в том, что самцы идиаканта совсем малы, их длина всего 7 сантиметров. Они не питаются и живут лишь для того, чтобы выполнить свою единственную миссию – размножение. После этого они умирают. Самки, напротив, значительно крупнее и активнее. Днем они скрываются в глубинах, а по ночам выходят на охоту, поднимаясь к поверхности воды. Их тело и пасть способны растягиваться, позволяя им заглатывать даже довольно крупную добычу. Get out of here. Более того, идиаканты существуют на Земле уже более 300 миллионов лет, являясь живыми свидетелями эволюции и интересным объектом для научных исследований. Это уникальное создание помогает ученым лучше понять, как существа за миллионы лет адаптировались к условиям глубоководной жизни.
Теперь давайте познакомимся еще с одним представителем морских глубин – рыбой-удильщиком, или морским чертом, как ее часто называют. В отличие от мелкого идиоканта, этот подводный монстр может достигать до 1,5 метров в длину. И одна из самых жутких особенностей его тела – огромная пасть, буквально усеянная длинными, острыми, загнутыми внутрь зубами, которые позволяют удерживать жертву, но не дают ей шанса на спасение. Этот хищник выглядит как бесформенная масса с различными наростами, из которых один особенно важен. Это природная удочка, которая играет ключевую роль в его выживании. Эта удочка на самом деле является светящимся отростком, который рыба-удильщик использует для охоты. Секрет ее свечения в симбиозе с биолюминесцентными бактериями, живущими в теле удильщика. Эти микроорганизмы создают свет, который привлекает других морских обитателей. Удильщик регулирует это свечение и включает фонарь только тогда, когда собирается охотиться. Ослепленные светом, рыбы и другие существа плывут прямо в пасть хищника, не подозревая, что это их последний путь. Пасть удильщика и его желудок, как и у идиоканта, могут растягиваться, что позволяет заглатывать добычу, значительно превышающую его собственный размер. Но у такой стратегии есть и минусы. Если рыба заглотит слишком крупную добычу, она уже не сможет ее выпустить обратно, что иногда приводит к гибели хищника. Что касается самцов, они в этом виде играют совсем иную роль. Они невероятно малы, не более 2 см, и, прикрепившись к самке, со временем буквально сливаются с ее телом, исчезая навсегда. Дальше я вас познакомлю с синекольчатым осьминогом. Этот миниатюрный хищник, размером не превышающий 20 сантиметров, может показаться безобидным на первый взгляд. Его тело украшено яркими синими и черными кольцами, которые проявляются только в моменты стресса или угрозы. Несмотря на свой миловидный вид, он скрывает опасную силу, которая делает его одним из самых ядовитых существ на планете. Синекольчатый осьминог обитает в прибрежных водах Тихого и Индийского океанов, особенно у берегов Австралии и Японии. Его основной рацион составляют мелкие ракообразные и рыбы. Но когда малыш чувствует себя в опасности, он способен выделить один из самых мощных ядов в природе – тетродотоксин. Этот токсин блокирует нервные импульсы, вызывая быстрый паралич мышц, что может привести к остановке дыхания и смерти. Самая страшная особенность этого яда – его невероятная токсичность. Даже один укус синекольчатого осьминога может привести к смерти взрослого человека всего за несколько минут. Причем антидота от тетродотоксина до сих пор не существует, а жертва осознает происходящее, но оказывается полностью парализованной, неспособной двигаться и дышать. Стоит отметить, что этот осьминог не отличается агрессивным поведением. Он атакует только в ответ на угрозу. Например, если кто-то случайно наступит на него или решит взять в руки. Именно его миниатюрный размер и яркая внешность делают его особенно опасным. Люди часто не осознают, что перед ними смертельно опасное существо, что может привести к трагическим последствиям. Его яд настолько силен, что несколько капель могли бы убить более 20 человек. Благо, встречи с ним происходят не так часто. Так что если вы окажетесь рядом с этим морским жителем, лучше всего держаться подальше и любоваться им издалека, не рискуя собственной жизнью. Напоследок хотелось бы вас познакомить с очень необычным существом. Как вы думаете, что это? Может, угорь или змея? Но нет, это один из самых удивительных обитателей пресных вод. Японская гигантская саламандра. Это одно из самых крупных земноводных на планете, впервые описанное учеными еще в 20-х годах 19 века в Японии. Эта саламандра может достигать впечатляющих размеров – до 150 см в длину и веса до 35 кг. В некоторых частях Японии ее мясо даже считают деликатесом, и существуют специализированные фермы, где этих животных разводят. Но не думайте, что это легкий процесс. Гигантские саламандры очень требовательны к условиям своего обитания. Эти древние создания могут жить только в прохладной, проточной воде горных рек.
где они выкапывают себе глубокие норы на берегах или прячутся под крупными камнями. Природа подарила им плоские головы и тело, что позволяет им идеально скрываться в узких укрытиях и эффективно охотиться из засады. Саламандра предпочитает вести скрытный образ жизни и наблюдать за своей жертвой из тени. Однако зрение у этих гигантов оставляет желать лучшего. Их широко расставленные глаза плохо приспособлены к охоте, поэтому основным инструментом для поиска добычи является их великолепное обоняние. Эти саламандры охотятся на мелкую рыбу, лягушек, ракообразных, насекомых и других земноводных. Они двигаются медленно по дну, вынюхивая или поджидая свою жертву, и захватывают ее с помощью ряда острых мелких зубов, которые отлично справляются со своей задачей. Кстати, интересный факт. Японская гигантская саламандра обладает крайне медленным обменом веществ, что позволяет ей обходиться без пищи в течение продолжительных периодов. Эти существа могут выживать несколько недель, а то и месяцев, практически ничем не питаясь. Эта особенность делает их настоящими мастерами терпения. Более того, гигантские саламандры могут жить до 80 лет, что делает их одними из самых долгоживущих земноводных. Несмотря на свою медлительность, эти саламандры остаются весьма активными хищниками в своих экосистемах, играя важную роль в поддержании экологического баланса в горных реках. Да уж, эти подводные обитатели действительно впечатляют, но не так сильно, как зарплаты наших сотрудников. Мы ищем сценаристов, дикторов, монтажеров и креативных продюсеров для наших роликов. Заинтересовались? Тогда переходите по ссылке в описании и оставляйте заявку. Спасибо за просмотр!